Доброе утро! Сегодня 26 марта, четверг. Из-за коронавируса жителей Чувашии старше 65 лет могут отправить на карантин. Об этом заявил временно исполняющий обязанности главы Чувашии Олег Николаев. Такое решение принимается, чтобы предотвратить распространение нового вируса и обезопасить пожилых людей. Ведь они наиболее подвержены развитию осложнений. На сегодняшний день в Чувашии под медицинским наблюдением находится более 400 человек. Первый сюжет цикла «Оружие победителей», который наша программа подготовила с Музеем воинской славы Чувашской Республики и военно-историческим клубом «Русский егерь», расскажет о винтовке Мосина. Винтовка Мосина или трехлинейка, рожденная в 1891 году, стала основным видом вооружения рабоче-крестьянской Красной Армии. Ей посвящали песни «Эх, бей, винтовка, метко, ловко, без пощады по врагу». Она себя прекрасно зарекомендовала еще в русско-японскую, и в Первую мировую, и в гражданскую войны. Конечно, несколько к Великой Отечественной войне она устарела, но тем не менее продолжала оставаться на вооружении Красной Армии и прекрасно себя зарекомендовала в боях. Основные недостатки этой винтовки – это емкость магазина всего 5 патронов, постоянная перезарядка при стрельбе. Специалисты серьезным недостатком винтовки называют ее длину. Без штыка 136 сантиметров, со штыком 173,8. В условиях окопной войны и в боях в лесу или в городе она была достаточно неудобной. Ну а в ближнем бою время было вспомнить слова легендарного Суворова: «Пуля дура, штык молодец». К концу Великой Отечественной войны приступили к выпуску карабинов. По сути, это та же самая винтовка системы Мосина, но в укороченном варианте. Она снабжалась вмонтированным штыком, который откидывался при необходимости. Для ведения рукопашных схваток винтовка Мосина снабжалась вот таким штыком, который прикреплялся к стволу, и винтовка превращалась в своеобразное копье, которое, в общем-то, бойцами достаточно активно использовалось при штыковых атаках. В Чебоксарах на лентоткацкой фабрике выпускали ремни для винтовок и карабинов Мосина. Так наш город приближал победу. Сегодня в 9:25 в региональном эфире телеканала «Россия-1» авторская программа Александра Осипова «Юнер Тинчи». Программа расскажет о творческом пути нашей коллеги Марины Корягиной. Съемочная группа побывала на ее малой родине, в селе Старые Ахпердины Батаревского района. Александр Осипов пообщался с матерью и учителями Марины. А на этом все. Хорошего дня!